Привет! Мы идем в лес, но не в лес. Вокруг погуляться. Это камешки от земли, наверное. Тут есть белочь. Знаешь, что придумала? Что придумала? Я придумала память. Узукать его, ну, лётик, там, коза. Мозг нарисовать. Потом это будет человечек. И я это и буду играть. Расскажи, куда мы сейчас заходили. Кого ты видела сейчас? Путушок. Как он кукарекал? Курику.